В жизни у каждого человека, когда он хочет кому-то помочь, есть два разных пути, две концепции. Первое ⁇ накормить больных и убогих. Второе ⁇ сделать э, людей успешными и богатыми. То есть я пошел, ну, можно не богатыми, но достаточно обеспеченными. То есть я пошел по пути помочь молодым людям стать успешными. В этом конкурсе удивительно сильно по возрастному диапазону. Ни один практический конкурс не рассчитан именно для таких молодых, для таких начинающих предпринимателей. Это, наверное, основная специфика конкурса. Цель ⁇ это символ, к которому надо стремиться. Это практически как вершина для альпиниста. Да, альпинист идет к вершине, он ее достигает, то есть покоряет. Но в этот момент надо не оставаться на этой вершине, а просто спуститься и думать о новых вершинах, потому что не, если вдруг вершина недоступна, не надо умирать по пути к этой цели, надо переформулировать, найти друг другую вершину. Есть, поэтому движение к цели – это смысл жизни. Это цель – это не конечная точка, это каждый раз промежуточный этап.